Всем привет и добро пожаловать на мой канал. Сейчас у нас завтрак и готовлю сегодня на завтрак оладьи. Вот уже развела оладьи на кефире. Кефир использовала вот такой вот домик в деревне. Кстати, вообще очень хороший кефир, такой прям густой, 3,2% жирности. В общем, сейчас буду жарить. Разогревается у меня сковородка. Ой, у нас на улице, в общем, я не знаю, всю ночь был ураганный ветер, и сейчас все утро идет такой сильный ветер. В общем, даже ночью только МЧС мне прислала сообщение, что до 27 метров в секунду возможен ветер. И, кстати, были тоже в мейле фотографии выложены, то, что даже и остановку там снесло, и деревья падали. В общем, сильный ветер был. И похолодало, кстати. Сейчас всего 15 градусов вместо 25. В общем, вот такая вот пасмурная погода сегодня у нас. И вот уже выпекаю оладьи. Сейчас мы уже давно позавтракали и хотела немножечко ответить. Много комментариев таких было. Опять-таки, я такая плохая, не слушаю ваши советы. Ну, как я думаю, советы дают люди. Вот недавно мне давали совет, Лина Ларионова, по-моему, ник на ютубе, да, по поводу перестановки. Вот это был реальный совет от человека. Там, Лена, не хотели бы переставить стенку на место Митиного дивана. Вот. И, возможно, не знаю, может быть, и попробуем, не знаю, как там получится. Вот. Это вот реальный совет. Как бы человек написал, и все. Но здесь же пишутся советы, как бы даже не советы, а больше критика. Это не так, это не эдак, все плохо, я плохая. Как бы то, что хотят люди, чтобы я делала советы по их указке. Но этого не будет, чтобы то, что вы мне написали, и я пошла раз и сделала. Разговаривать с хозяевами, там, чтобы также по поводу гарнитуры, там все это, линолеум постелили. Это все, конечно, была больше моя инициатива, больше ничья. Потому что, конечно, хочется здесь сделать ремонт на кухне хотя бы. Ну, не знаю, может быть, вот тоже поговорим, если согласятся, то что за свой счет я не хочу сюда ничего делать, потому что мы и так достаточно хорошую сумму отдаем за эту квартиру, и еще плюс я буду тратить, даже пускай там 2000, там может на эти обои уйдет, да, но я лучше эти 2000 на себя потрачу, да, также куда-то их отложу, но никак не большую сумму отдам за эту, опять-таки, квартиру, что получается. Ну и что мы здесь живем. Здесь много чего нужно делать, но я не собираюсь здесь все вот это менять, потому что чем больше делаешь, тем больше тебе хочется здесь все сменить. У меня всегда дома чисто, порядок, то есть знаю, у кого свои квартиры, и такой беспорядок, что мама не горюй. И дай бог каждому так все убирать и все делать. Я согласна, я сейчас пока не работаю, но когда я и работала, я всегда находила время убрать квартиру, я приходила после смены, бывало даже вечером протирала полы, так что для меня как бы работа это была не преграда в уборке там и всего. Конечно, когда работала, у меня не было ребенка, сейчас у меня ребенок, может быть, буду уставать больше, как бы, но я еще не вышла на работу, но планирую, тоже вчера вот смотрела объявление. Поэтому, конечно, вот эти вот комментарии, вот я такая плохая, мне, конечно, это неприятно слышать. Я думаю, любому человеку будет неприятно слышать, но я не понимаю, зачем вот не навязать. Я думаю, все люди взрослые и сами знают, что и как им делать.
Роза до сих пор стоит. Я не знаю, она вроде бы не засохла. Вот, но вот уже вот здесь вот такие вот появились. Немножко подсыхает, как бы, наверное, все-таки. Ну, блин, столько долго у меня роза еще никогда не стояла. Правда, эти вот листочки все обсыпались. Вот. А вот здесь, кстати, смотрите, я даже не видела, какие-то как росточки вообще появились. Ну, я и даже вот здесь вот периодически, в общем, ну, подрезаю, тоже воду меняю. Вот, не знаю, вот первый раз такая попалась у меня роза. Сейчас я готовлю уже на ужин. Так, не знаю, просто в надежде, что вечером, может, все-таки погуляем, посмотрим. Ну, так хотя бы, может, пройдемся, если, может, буду успокоиться. Вот. Значит, сейчас я готовлю на ужин. В общем, хотела фрикадельки, но решила сделать куриное филе в сметанном соусе. Кстати, тоже очень вкусно получается. Вот сейчас я обжариваю лук и морковку. Там, кстати, поставила яйца. Хочу сейчас еще сделать окрошку. Ну, окрошку это я просто сделаю. Смотри, что Коля будет. На гарнир еще, наверное, отварю сегодня макарон. Что давно макароны не ели. Вот. И Митя любит, в принципе, макароны с куриным филе. Он тоже хорошо кушает. Сейчас тут у меня уже уберу на морозильную камеру, потому что многовато будет для какой-то подливочки. В общем, готовлю. И приготовила я уже, значит, куриное филе в сметанном соусе. Получается очень вкусно. Вот, добавляла также немножко муки с водичкой, чтобы соус так вот загустел. Вообще вкуснота прям. Так. И уже тоже нарезала, ну, точнее, потерла на окрошку. Там внизу у меня огурцы, зелень, колбаска. Ну, только вот редиску и картошку что-то не стала добавлять. Ну, ладно, так вот на ужин. Может, даже еще останется покушать немножко. Митя играет. Мить, что ты делаешь? Что ты? Что? Строишь? Да. А что ты строишь? А вон там, смотри, нам еще прямую надо. Вон, смотри, а то не получится. А поздороваешься со всеми? Папа. Почему завтра? Надо сегодня поздороваться. Давай, Мить, здоровайся. Мить. Привет. Молодец. Кран. Что там у тебя? Кран. Кран? Да. Сейчас обедать будем уже с Митей, да? Что ты потерял? Дизель. Дизель потерял. Дизель. Готе. Что дизель? Готе. Горка. И гусь. Груз сейчас повезешь? Нет, дизель. Дизеля? Да-да. Туда? Да. Ой, Машенька едет. Ну, машинка-то по рельсам разве может ехать? Да. Нет. Она будет застревать в рельсах. Где у тебя Спенсер? Машенька едет. Едет. Ой, да. Сейчас мы собираемся с Митей немножко пойти погулять. Мить, тише. В общем, у нас дождик был, но сейчас вроде бы закончился. Так, может быть, хотя бы на часочек пройдемся. Да? Вот, погода, конечно. Машинку обрезала. Машинку взял? Да. Ну, иди сюда, покажись. Мам. Чего? Бита машинка вирус. Не потеряй быструю машинку.
Вижу Масику. Ой, попал, Что там такое? попал. Копал? Ну ладно, пойдем. На, быстренько тоже. погуляем. Тоже возьмешь? Да. Ну возьми. Пошли, я тебя поправлю, а то что-то. Ну, в общем, на площадке здесь никого нету. Ну, понятное дело. Куда ты забрался? Здесь Масику. Там он лужа, смотри, не катись. Тут 7, На улице 1, холодно. 8, Так, 5, 1. Мить, хорошая машинка, и она у тебя превратит, знаешь, в что? Не надо ее так пускать. Вон, кстати, Пиху Масику. в плохую превратится. Ни колес, ничего не будет на ней. Поцарапается. Там, вон, кстати, ветки валяются, наверное, от ветра. Послетали. Это ж ветер был сильный ночью. Веток, видишь, сколько много тут, да. Пойдем, может, так погуляем? Убирать, что ли, надо? Большие ветки, да. Еще гостя. Сам не катайся, там лужами. Переобулишься с ним в кроссовки. Мама не заметила дома, он не на ту ногу обул. Да, Митя? Сейчас смотрю, хожу. Что-то говорю, не то, говорю. Сейчас идем в Магнит, кстати, видимо, ураганом сегодня ночью дерево свалило вообще. Ужасно, конечно. Это хорошо, что никого не было, да? То, что ночью. Пил. Чего? Пил. Нет, это сегодня ураганом. Там, он, видишь, даже провод какой-то идет непонятно. От столба вроде бы. Да, тоже задело дерево. Витя, Масека. Не, ветер сильный сегодня ночью был, поэтому ураганный. Нет, Витя, Масека. У тебя быстрая машинка? Мы пришли домой. В общем, такие прям совсем маленькие покупки. Я купила батон. Вот. Потом такой нектар решила взять, персиковый, яблочный. Так, потом пару йогуртов Данон, Мити Манели. Да, вроде там еще йогурт у нас и Манели есть. В общем, да, есть. Сначала нужно, не стала много брать. Вот, и сметану также простоквашино 10% купила. Это Мити петушок вот такой. И вот такие Яшкины. Это вафли. Кстати, вкусные нам тогда понравились. С карамельной начинкой. Такие небольшие покупки. Сейчас уже поставила я воду на макарончики. И сейчас мой ужин уже готов. В общем, мы с Колей будем окрошку. Коля не хочет макароны. Вот мясо тоже это поставила. Значит, и сделала еще салатик. Просто помидоры и лук. И посолила, поперчила. У меня парочку помидорчиков осталось. Сделала небольшой салатик. А Митя уже будет макароны. В общем, всем